вся банда. Сухое пошло, 28, 26 стал. 12, кажется. Да, езжай, такие, тебе надо, нужно. Леха. — 16 октября выехали молотить зерно сырое. Уборки ни конца, ни края. Вот оно как ссыпается. Еле-еле. Влажность 30%. Такие дела. Убирать больше половины. Загружается вектор. — 20 октября. Вот как молотим. А сегодня, наверное, молотились. Грязь. Муксуем. Не ссыпается. Каша. Такие дела. Идет снег. Что интересно, тут все нормально, кажется. Как и должно быть. Мой напарник. Зерна ему надо. Мне не выгрузится. Ну вот, собираемся мы помолотить сегодня. Наверное. Мой агрегат. Сергей Алексеевич, как настроение? Чё? А? Давай, давай, Ладомска, блин. Наш весь комбайн парк. А я веду дневник комбайнера. Адрес есть в Одноклассниках.
посмотришь. К Сереге придешь, к Ромке. А у меня на странице прям висит, они увидят. Надо пока. Конечно. Это Васильевич. Васильевич! Молодеть будем, не? Васильевич! Не хочет разговаривать со мной. Зерносклад. Там МТМ у нас. Комбайны, бригадир на Ниве. Ездит бензовоз. Коля заправляется. Такие дела.